Здравствуйте! Как убрать ненужный шум на аудиодорожке в программе Adobe Premiere? Так, у нас есть видеофайл. Слушаем. Слышим посторонний звук. Нам надо его удалить. Для этого увеличиваем масштаб. Вот он у нас. Здесь где-то начинается. Бритвой режем. Здесь где-то заканчивается. Режем. Теперь вот это удаляем. Этот кусок звуковой дорожки вниз и в сторону. Здесь обрезаем. Далее удаляем. Удаляем. Теперь это продолжаем. Вот этот кусок нам надо увеличить на 50%. Можно при помощи инструмента растяжения. Выбираем инструмент, растягиваем. Теперь нам надо выделить этот участок. Нажмем свойства. Выберем скорость, продолжительность. И здесь поставим галочку «Поддерживать высоту аудио». Нажимаем ОК. А теперь прослушаем, что получилось. Яйца, булки, лепешки, пироги, блины и чай. Пасху весело встречать. Сейчас лучше стало. Конечно, не идеал, но все равно лучше, чем было. Всем спасибо, до свидания.